Не случайно тогда мудрецы шли к Нему. Конечно, не случайно. И сегодня наша прекрасная встреча это тоже не случайно. Это именно великий Бог, создатель миров, Он назначил это время, когда мы с вами встретимся. Встретимся с Иисусом, когда-то пришедшим на нашу планету, для того, чтобы мы потом могли с Ним уже навсегда не разлучаться. Сейчас прозвучит квартет «Стану на колина перед всемогутним, перед великим Богом. Это большая честь склониться, как когда-то склонились пастухи Вифлеема перед маленьким младенцем, как склонились большие люди волхвы с востока с дорогими подарками, именно на колина перед всемогущим создателем миров. Удивительный астронавт Джеймс Ирвин, в 73-м году побывавший на Луне, он говорит, когда отрываешься от земли, просто боишься повернуть голову в сторону, потому что со всех сторон на тебя смотрит всемогущий Бог. А наша, говорит, планета Земля такая красивая, она просто переливается всеми цветами радуги. И вот этот самый астронавт, когда был на Луне. Он открыл именно Библию на 120-м псалме и читал слова «Возвожу очи мои к горам, откуда придет помощь моя, помощь моя от Господа, сотворившего небо и землю». А на Луне действительно есть тоже горы. И великий Бог был прославлен еще теми словами, что Джеймс Ирвин сказал, «Это абсолютно неважно, что мы походили по Луне, Важно то, что Иисус ходил по нашей маленькой планете Земля. Поэтому склониться перед Ним, воздав Ему всю славу, раскаявшись в грехах, это самая большая радость для нас с вами. Именно об этом скажет эта песня «Стану на колено перед самогутним». До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов не згасну маю, і світлою стає душа моя. Спасителі, моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі, з тобою я по справжньому радію, ти мій Господя Ян. Send yeah. І в цьому незбагненному єднанні для всіх, хай буде істина проста. Цей час останній буде не останній для того, хто повірив у Христа.